И всем привет, мои чуваки, с вами снова я, Фингерник. Короче, на плюс вышел на Android, ой, на телефоне, короче, он вышел. Я хз, как это объяснять, мне все равно. Ну, как мы можем видеть, вот, бля, чё? Ну ладно. А куда я нажал вообще, я понять не могу. Короче, он вышел на телефоны, и я такой, типа, вау. Ну, короче, я просто в шортсах увидел, то, что такое, типа, видео, то, что, типа, он на компе. Но я такой, а чё бы на телефоне-то не проглянуть? Не поглянуть, не посмотреть. Если он там. Ну, короче, он там был. И я такой, а чё бы не скачать и снять про это ролик? Ну, короче, я снял. Ой, какой снял? Я, короче, ложики в канале. А где все? Так, где тут? То, я вообще не понимаю, что происходит. Где? Что? Где вообще? Что, черт возьми, происходит? Блин, что-то ни хрена непонятно. Интересно, ни хрена непонятно. Где аниматроники? Либо это аниматроники, и я просто дундук. Либо я что-то не понимаю. Ну что, вот эта рожа, ну, по-моему, здесь что-то убрали. Это я не знаю, но она точно могу сказать, что она изменена. Она не такая, как в... она не такая, как в FNAF плюс на компе. Я это понял уже, потому что я это все уже разглядел, тут немного все изменено. Либо же я просто дурак. Но я не дурак. Либо вот это, эти аниматронические рожи, либо я просто дундук. Не, ну слушайте, сделано-то вообще найс. Сделано-то вообще найс, по сути. Здесь все реализовано. Ну, офис похож на первую часть, только тут добавилось вот такое вот большое движение. И, кстати, тут теперь немножечко анимирование стало. Так, где эти аниматроники? Типа вот они, ну, я что-то ничего понять не могу до сих пор. 7-я камера. Где 6-я камера? А, она вообще где-то отдыхает. Блин, очень странно, очень странно. Мне интересно, но мне странно. Что это было? Я ничего не понимаю. Господи, брись. Я ни черта не понимаю. Где Чика, где Бонни? Где Чика, точнее, просто. Так. Тут ничего. Я снимаю видео. Так, тут тоже. Вот так стоять. Тут Чика, тут башка Чики. Так. Я нифига не могу понять, где все. Либо вот это аниматроники, либо я тупой. Твою. Чика где-то здесь. Чика на кухне. Ну здесь. Я не могу понять, где она. Вот, она здесь должна быть. Не Чика. Тут громыхала посуда, я это слышал. Мне страшно от того, что ты... Либо Чика свалила куда-то, либо я ничего не понимаю. Ну, походу, она свалила. Я и не вижу. Так, стоять, это был кетчуп? Нет, где-то курица. Блин, мне стрёмно, потому что я вроде как видел видео скримера этих роботизированных существ. Но я не знаю, как это будет на телефоне. Так. Если вы слышите звуки лишние, ну, не в этой игре, не в самой игре, а в принципе, то извиняюсь, тут просто у меня шумят немножко. Так, мне немного стрёмно, так как тут все очень плохо видно. Так, не буду. Блин, 4 утра и 40%. Ну, в принципе, это нормально, но я боюсь твою... Меня бесит эти звуки дурацкие. Блин, неудобно. На телефоне это более удобно. На телефоне это более неудобно. Ой, ну слушайте,
Ничего, так ничего, ничего. Мне, конечно, очень страшно. Ну ладно. Так. Так. Я не Фрей, я вижу только спасибо, заяц. Спасибо, что свалил. Хрен знает куда, хрен знает зачем. Блин, 30%. Это очень плохо, то, что 30%. Куда это заяц мог свалить? Странно-то как. Так, вроде никого. Где эти двое? Господи, как мне страшно. Мне очень страшно. Я покажу вам только вот эту ночь. Я только ее пройду сейчас и больше все. И следующую часть я не знаю, сделаю ли я ее. Но мне очень стрёмно. Ой, ё-моё. Какая ты страшная. Страшный. Так, ладно. 5 утра, 20%, господи. Так, где Фредди? Где курица? Мне единственное страшно, где курица. Мне просто страшно, где курица. Господи, 5 утра. Наступи, пожалуйста, скорее, потому что мне страшно. Стрёмно-то как? Неизвестно, где курица. Пожалуйста, 5 утра. Наступи. Нет вопросов. Пожалуйста. Все, 5 утра, ребятки, 5 утра. Ура! Я вам показал только первую ночь, потому что, ну, вторую я уже немножечко... Я ленивая, есть у меня такое. Я показал прохождение только первой ночи. Мои эмоции. Мое мнение. Игра крутая, ничего такое, зачетная. И если что, это можно скачать на телефоне. Я сейчас сделаю туториал, как ее скачать. Если что, скачивайте, не пожалеете. Игру классная, бесплатная, так что можно скачивать и спокойно гонять. Аниматроники здесь ничего, очень, они, ну, не анимированные, в смысле проработанные. Все прям у них. Все окей, правда, сцены немножечко не видно. Я сразу же не понял, где Чика, и плохо видно было Федора. С Бонькой все было окей, он просто тырился в камеру и все. В конце уже просто свалил на кухню. Но моя оценка 9 из 10, ну, так как плохо видно сцену. Сейчас сделаю вам туториал как скачать этот FNAF Plus. Повторяюсь, игрушка клевая, всем советую. Ну и всем пока, чуваки.